Погнали, погнали, тушите, тушите. Уйди. Уйди. Кирпича. Ежегодная акция «Вклад кирпичный». Купи кирпич сейчас и храни его у нас бесплатно. Бля, пиздец, боюсь что-то рисковать. Тормози, я сейчас быстро выбегу. Не успеешь, не успеешь. Видишь, он топил. Топил, блин. Вот. Ебать, он упал. Мама! Блядь! Поворачивает на... Твою мать! Чего он долбанул? Сзади нас долбанул. Тише ты сиди тут. Блин. Опа. На, молодец.我靠！怎样？
Ёп, ты куда же едешь-то? Нихуя! Он что, долбоёб, что ли? Пылесос. Надежды на то, что дальше продолжать еще больше, с большим рвением в спорте и так далее, добиваться результатов еще Люба, не останавливаться. Травмоопасный вид спорта у дочери? Очень Вы переживаете, наверное? Залупа! Я тебя выебу, блядь, дурак нахуй, блядь. Идём ты, сука, блядь. Придурок!